Здравствуйте, На прошлой неделе Конститу... Конституционный суд принял решение, которым Верховная Рада наделяется правом финансировать международные соглашения. Речь, конечно, в первую очередь идет о так называемых харьковских соглашениях, в котором цена на поставляемый в Украину газ каким-то образом коррелировала с условиями нахождения Черноморского флота Российской Федерации в Севастополе. Естественно, все эксперты поняли это дело так, что украинская политическая элита достает последний козырь и цепляется за последний шанс в переговорах с Россией о снижении цены на газ. Этот козырь Севастополь. Тематику энергетической независимости Украины, газовых вопросов и шире конкурентоспособности всей экономики мы обсуждаем с Ильдаром Газизулиным. Он старший экономист Международного центра перспективных исследований. Здравствуйте. Здравствуйте, Ильдар. Что опять Севастополь у нас единственный аргумент в переговорах с Россией. Ну, в принципе, Черноморский плод действительно важен для России, то есть наряду с экономикой. Вопросы геополитики, да, флота важны для России. Но опять же, на самом деле, я не верю в, в это решение, потому что если допустить, что будет денонсировано вот, Харьковское соглашение, Украина должна будет заплатить неустойку. То есть, вот эту скидку, которую Россия давала согласно договору 2009 года, то есть это несколько миллиардов долларов. Я не верю, что в Украине, Украина найдет сейчас эти деньги. Ну да, какой-то аргумент кажется не очень устойчивым, э, не очень, очень надежным. Это Севастополь вообще мешать э, геополитику и э, энергетические переговоры. Это, наверное, все-таки какое то дело. Ну это неправильно, но как бы мешают. <с> хотя, хотя с да. другой стороны, э, Севастополь вообще, можно так сказать, можно выразиться, может быть, шутливо, является главным экономическим активом Украины. В свое время в начале 90-х годов именно э, базы Черноморского флота в Севастополе позволили... Так сказать, учинить такой договор, по которому Украина много лет платила по 50 долларов за тысячу кубометров. Вот. И сейчас вот возврат к, к этой теме, опять же, может быть единственным шансом. Я согласен с вами, что да, то есть были 90-е, там совсем были другие условия, сейчас тоже другие условия. То есть, Россия тоже поменялась в каком-то смысле. То она все равно все-таки следует каким-то другим же правилам, меняет свои подходы к странам бывшего Советского Союза. То есть фактор экономический, он, я думаю, стоит более важным для России. Ну, да, недавно вице-премьер Сергей Тигипко, выступая в Одессе, заявил о том, что так называемый налог Тимошенко – это mm -hmm. вот невыгодный, невыгодный договор, который был заключен в 2009 году. Если бы его бы не было, то если бы Украина получала бы газ по справедливым ценам, mm -hmm. это могло позволить увеличить пенсии пенсионерам там на 400 гривен. Как вы прокомментируете это? Ну, скажем так, на самом деле, первое. Договор девятого года, да, который подписали Путин и Тимошенко, действительно, он, скажем так, более выгоден России в данный момент. Очевидно, что Украина могла бы рассчитывать на более низкие цены. И действительно, формула да, этого договора она не совсем выгодна для Украины. То есть в этом смысле я согласен с этим заявлением. Насчет того, что можно было платить больше пенсии или не пенсии, ну, тут это вопрос, можно об этом спорить, там, на что лучше тратить деньги да, и так далее. Но в я согласен с тем, что договор действительно... А как вообще, надо напомнить внимания. вообще историю вопроса. То есть прежний договор с Россией, с «Газпромом» о поставках газа был протянут до 2011 года, то есть до прошлого года. И там была вот эта заложена цена 50 долларов за тысячу кубометров. Почему почему вот в процессе такой замечательно выгодный для Украины, супер выгодный договор для Украины был подорван? Еще по инициативе, по-моему, Ющенко и Тимошенко? Ну смотрите, на самом деле, если вспомнить этот период, да, там седьмой, 8 девятый год, то есть много всего произошло. Во-первых, очень стали резко расти цены на нефть. То есть помните, в середине восьмого года 150 долларов, тем временем как нефть там стоила 60-50 долларов, вот, когда Украина покупала за 50 долларов. То есть на самом деле ситуация стала меняться. И ну, 50 долларов такой цены уже нигде не было, это первое. Конечно, потом случился кризис, цены на нефть и на газ обвалились, но тем не менее. То есть тогда действительно нужно было пересматривать. Второй аргумент – это аргумент Тимошенко, почему следовало было пересматривать договор. Это, это Росукраэнерго, это непозрачные посреднические схемы, которые как бы явно, ну, там что-то было не так. Поэтому в этом смысле действительно нужно было пересматривать, и Россия на самом деле тоже хотела пересмотреть, потому что, опять же, ситуация экономическая поменялась очень сильно. Нужно было пересматривать. Другое дело, что действительно вот та формула злосчастная, которая получилась, по которой Украина действительно сейчас платит больше, чем соседи к западу от нас, она ну, действительно не очень удачна. Ну хорошо, а что теперь делать-то с этим? До 2019 года жить нужно как-то с этим. Я совершенно уверен, что ни севастопольский аргумент не пройдет, потому что это слабо. А, не другие доводы наши руководители постоянно mm -hmm. повторяют, что они попытаются переговорить mm -hmm. еще раз с Газпром, добиться чего-то. Но как можно добиться, когда уже все записано? Нет, на самом деле можно добиться. То есть Россия, mm -hmm. Путин заявлял, что мы открыты к диалогу, опять же, нужно что-то предложить России, что будет ей выгодно. То есть опять асимметричный какой-то ответ. Типа там по таможенному союзу какие-то продвижения должны быть, или по консорциуму mm -hmm. газотранспортному. Да, я думаю, что, ну, опять же, вот если посмотреть на компанию «Автогаз», да, то есть компания фактически банкрот, что делается, что делают с компанией банкротом? Либо продают ее активы, либо там, она поглощается более сильной компанией. Но я думаю, что в случае Украины это действительно продаж, продажа активов. Кредитор, а кредитору, например. Вы считаете, это было бы разумно. А как вы думаете, украинские политики пойдут на это? Ну, я, в принципе, не вижу большого выхода. То есть, действительно, цена не, не выгодна для Украины, действительно, она подрывает экономическую стабильность. Конечно, можно представить себе вариант, что Украина сцепит зубы, и там ближайшие, сколько осталось до 2019 года, 7 лет. 7 лет. Да, будет платить эту цену, в чем я, конечно, сомневаюсь. Но... А почему почему вы сомневаетесь? А что делать, если не платить? Ну, тут же вопрос не в том, что цена высокая, да, тут, тут же еще объемы, мы должны закупать да, э, да. там сколько, 33 миллиарда минимум. Мы знаем, что планы, там, мы хотим сократить и потребление, увеличить добычу. Конечно, можно представить, что мы это будем этот газ использовать, к примеру, для производства удобрений. Да, и но все равно, это, это эти цены, по которым мы покупаем, действительно, они не конкурентоспособны. То, то есть, они мало того, вот здесь еще да. одна бомба да. есть в этом э, договоре, что она э, мало того, что цена высокая на газ, плюс еще сфиксированные да. объемы да, поставок есть мы завязаны, Они да, не нам... мотивируют украинскую экономику к энергосбережению, да, к программам. Потому что все равно этот газ может куда-то сжечь. Да, то есть, ну, конечно, опять же, можно придумать какие-то способы использовать этот газ, да, но действительно, то есть, это еще один. Еще одна проблема договора, который действительно нужно пересмотреть. Ну и, наверное, вот проблема Южного потока, которая сейчас уже согласован с большинством стран транзитеров, это поток газа, так сказать, в обход, просто говоря, Украины. Да, действительно, Он у нас сюда... помните, тоже заключался договор да, в 2009 году, что мы будем там прокачивать российский газ определенные объемы. И вот Украина тоже сейчас хочет добиться от России еще чего. Это гарантированных объемов прокачки. И там, по-моему, договор заканчивается. То есть действительно mm -hmm. есть риск того, что Россия может э, сократить объемы прокачки газа в территории Украины, соответственно, упасть э, доходы Украины от прокачки. И, да. Но опять же, там, в силу того же факта, что северный поток был пущен в ход, южный поток, э, опять же, это дело среднесрочные перспективы, поэтому... Ну, ну бы... как раз в 2019 году -то все эти перспективы и сойдутся. С одной <с стороны, значит, закончится договор, и, может быть, Украине, э, ну, получится вздохнуть немножко там более легко, заключить более выгодные контракты, но в это время, значит, ее значение как страны-транзитера упадет. Что сейчас нужно делать нашим руководителям государства, чтобы эти перспективы как-то были более приемлемы для Украины? На самом деле я бы сказал, что как бы статус страны транзитера Украина уже утратила, да, уникального транзитера, то есть опять же, да, Россия, Северный поток, Южный поток, то есть даже уже Северный поток означает, что Украина утратила уникальный статус. Второй фактор это все-таки Европа, то есть Украина подписала. Соглашение, по которому она должна интегрировать свой газовый рынок с европейским. То есть это автоматически означает, что мы становимся частью страны потребителя газа. То есть мы теряем, как бы, да, вот этот геополитический уникальное, да, да, уникальное да, позиционирование. Да, да. Теря... да, то есть теряем монополию, да. Потому что всякая компания, да, европейская, там, российская и так далее, может иметь доступ к нашей трубе, к нашим э, хранилищам, если мы примем все европейские директивы. Скажите, а можно из такой вот парадоксальной посылки исходить, что вот дорогой газ, вообще дорогое топливо, это значит, соответственно, более дорогая экономика и все с этим связано, могут быть в отдаленной перспективе благом для Украины, то есть заставить перестроиться ее, мобилизоваться, значит, и так далее? Ну да, на самом деле вот, вот это вот, если так можно перефразировать, да, у нас было такое ресурсное проклятие, да, вот эта труба, положение, по которому мы могли получать достаточно большие дивиденды, ренту. То есть как для России нет, да, у нас вот была такая труба. Если эта труба исчезнет, да, то есть можно ожидать, надеяться, что Россия, Украина все-таки ей придется действительно искать источники роста, источники дохода, которые все-таки более... И где вы их, например, видите? Ну, в ближайшей такой краткосрочной перспективе это сельское хозяйство, пищевая промышленность, та же энергетика, то есть на самом деле апстрим, это добыча энергоресурсов. То есть вообще говоря, Украине придется волей-неволей, а менять вообще структуру своей экономики. Сейчас она очень энергозатратная, да, одна из самых энергозатратных в мире. Ну, смотрите, не знаю, то есть я думаю, что Украине придется, очевидно, повышать эффективность, но энергоемкость, я думаю, что Имея природные ресурсы, да, я думаю, что все-таки мы будем энергоемкой страной. То есть, металлургия. Я не вижу, чтобы металлургия исчезла, да, или ее роль очень резко... Может быть, может быть поверх металлургии наросло бы производство более высоких переделов, уже там готовых машин, станков и так далее, которые mm -hmm. могли бы, как бы эти затраты. Да, конечно, но это как бы перспектива 50 лет. То есть, да, через 10 лет, если все будет. Правильно построены. Ну, надо же думать как раз да, об этой перспективе, наверное, когда сейчас э, стратегические экономические планы, планы реформы, модернизации делаются, они должны быть, наверное, на, направлены на то, чтобы вообще изменить конфигурацию производства в стране. Ну, на самом деле нет. Как бы, ну, все, все программы сейчас, они очень краткосрочные. То есть э, я не думаю, что правительство думает дальше 2015 года. Ну то есть, значит, поскольку это не, этого не происходит, то у нас может быть только пессимистический прогноз, да, что... На промышленная политика ну, вот в таком виде ну, отсутствует или плохо выражена, нет долгосрочных планов, в частности, по энергосбережению, за, по превращению экономики в более на э, э, ну, эффективные и так далее механизмы. Государства нет денег на промышленную политику, на какие-то какую-то перестройку. То есть сейчас для Украины важно это сохранить доступ к рынкам капитала. То есть мы видим, с каким трудом правительство, государство, даже частные секторы, корпоративный сектор выходят на рынки капитала заимствования. То есть я вижу единственный как бы, шанс Украины сохранить какие-то темпы роста, как-то развиваться, это все-таки привлекать внешний капитал, Там, российский, иностранный. Правильно, да. правильно. А из этого исходит что? Нужно улучшать инвестиционный климат, чтобы mm -hmm. он пришел. Конечно. Значит, нужны какие-то институциональные, налоговые какие-то изменения, да, которые побуждали бы и капитал сюда приходить, сделали безопасным его существование? Как раз с налогом якобы как не игрался, потому мы видим, видели результаты налогового кодекса, да, то есть он на самом деле испортил скорее ситуацию, чем чем и лучше. Я думаю, что вот как раз соглашение об ассоциации с Евросоюзом ⁇ это самый мощный сигнал инвесторам, который только может быть, что Украина действительно на каком-то пути четкого... Изменения. Вы думаете, ассоциация с Евросоюзом, вот некоторые эксперты высказывают пессимистическое мнение относительно этой ассоциации. И приводят в пример страны Северной Африки, которые заключили такие соглашения с Евросоюзом и, в общем-то, потерпели большие, большие экономические неприятности. Европейские товары вытеснили, локальные товары возникли, кризисы и так далее. Некоторые даже связывают арабскую весну в этих угу. странах вот с таким кризисом. Ну арабская песня в принципе, ну будем надеяться, что, что будет. Является следствием, по мнению этих да. экспертов, является следствием ассоциации о, значит, ассоциации с Евросоюзом. То тогда, а что Украине, чем Украина лучше, чем они? На самом деле, если посмотреть на структуру импорта, да, внутренний рынок, то в принципе в большинство сегментов это импорт. То есть наши mm -hmm. товары уже так или, так или иначе уже вытеснены. И этот процесс неизбежен, потому что ну, откуда взяться конкурентоспособности нашей продукции. Поэтому, да, возможно, будут еще, еще какие-то шоки, но, в принципе, у Украины уже почти ничего не осталось своего. Поэтому ну, ну почему, наверное, все-таки осталось? Есть у нас какие-то заделы там, и в авиастроении, в танкостроении локомотивы, там, поезда и все остальное. Мы можем это продавать. Если это правильно поддерживать, не совершенно не нужно это, наверное, из бюджета поддерживать, не нужно какую-то прямую промполитику. Это, кроме коррупции, ничего не вызовет. Может быть, какой-то налоговой систему, какими-то специальными мерами стимулировать. Ну, к сожалению, опять же, мы уже говорим про чуть другую тему, да, не про энергетику, но. Ну, мне кажется, что мы правильно вышли. Правильно. Ну, как бы да, от энергетики к, к, к экономике, которая не зависит от энергетики. То есть, в этом смысле э, согласен. Ну, вот IT-сектор, да, и так далее. Но я не верю в промышленную политику. То есть, очень, не, очень немногие страны успешно ее воплотили в жизнь, очень немногие в мире. Я не верю, что Украина сможет правильно. Ну вот у нас немного оптимизма возникло в продолжении нашей беседы. Мы от вопросов газовых соглашений с Россией перешли к общей эффективности и конкурентоспособности украинской экономики. Что правильно? Если мы будем, если власть, общество, бизнес, если все совместно будут работать над тем, чтобы выработать какую-то стратегическую линию, понять, что нужно стране, улучшать инвестиционный климат, возможности хозяйствования в стране, тогда остальные проблемы будут решаться, будут решаться автоматически. Однако предпосылок к решению этих проблем мы пока, к сожалению, не видим. Спасибо, до свидания.